все, они уже все. Ну все туда. Как он баллистика. Понятно. Майонез вот. Что ты не ешь? Что сидишь? Я все достаю в двух сумках уже. С двух сумок все. Девушка. Вот вторая. Где этот калмыцкий чай я увидела? Наверное, там, где кофе. Ё-моё, вот он магазин. Рядом магазин, как говорится. Капусту нашу, наверное, протекла. Квашеная получилась. Я ж масло было, по-моему. Может, масло поможет не испортиться. Масло? Открыла, закрыла. Че, давай Может, не понюхаем все. Все нормально. Вкусный. Все нормально. Разлисай булочки сначала. Что там? Сначала сыр и майонез. Сначала майонез смочим булочки. Да. Ставь на салат, потом еще помидорка остался. У меня огурец большой. Че? Ушла нам? Да, мы еще тоже в гостинице там тоже пить будем чай, кофе. Не знаю. Я уже с утра всегда пью. Кофе, сигареты. Ты пока встанешь, тоже кофе попью. Ты какой чай будешь? Тоже наливать? Нужно налил. Молодец. Сыр не достал еще? Сыр. Еще целый огурец большой. Посоли. Сыр, колбасу.
Российский. Рот откроешь. Это мне? Давай. Короче, булочка сама такая здоровая. Можно было еще сухо. Ну, ты майонез не оставь на салат. Салат. С помидор, а помидорка там еще целый огромный огурец. Сколько, да? Нормально. А, Ну так вот ты мне не заправил, только оставь на салат, чтобы хоть. Нет, булочку надо было. Все, хватит оставь на салат. точно. Огурец, Ну, помидор. я думаю, уже все. Нет, один огурец остался вот такой, и одна помидорка. Это тебе сдачу. И одна помидорка. Мы же еще пюре будем с котлетами есть, еще шашлык есть. Да, полупеть. Три осталось шашлыка, 3 котлеты. Сюда еще можно помидорку. Сегодня хорошо себя чувствую. Уголь хорошо помог походу. Две станции было, ничего не продавали. И одна была ночью, где шоколад продавали, тоже все закрыто было в час ночи. Так что ты говорил, я много еды взяла. Что мы покупали? Вот столько времени я ничего не продают. Что надо сказать? Приятного аппетита. Спасибо. Вот приехали. Кипарис стоят. Видишь? Что? Или что это? Береза? А это? Я не знаю. Ну, кипарис это нет, это не такое, это по-другому, не знаю. Огромная. Кипарис, Сразу он увидел. как елочка такой. Такие у него. Станция Макроуз. Макроуз. 125 лет станции Макроуз. Из века в век.
не закрыта была. Высохнет. Какой ужас. Кто не закрыл? Почему у тебя с носа выходит? Фильтроваться. Дай чай убежал у тебя. Вернулся. Хозяйки. Подержи, открой. Надо, еще что. Дай открою. Ну, рассыпь. Где возьмем соль? Сестра мне говорит, когда я ей в апреле сказала, что мы на море билеты купили, она мне говорит, зачем вы туда едете, там война, короче. Да. Я постоянно новости смотрю, война. И я говорю, там нет войны, говорю. Пускай ящик не смотрит. То она меня пугала и этим все говорила. Вирус. Это вирус. Ну как нету? Почему тогда люди умирают? Просто. Ну, я просто с чего-то умираю же. Да. Сколько ездили, ничего никогда не болели. Ну, они не могли даже людей вылечить, спасти. Так, ну помыть бы грязная. Мне лучше бы она была кристально чистая. Вот что-то посадили, целое поле Ну, что это такое? колхозное. Целое поле Не знаю, картошки. чего. Вот что такое поле картошки. Тебе подарить? Поле картошки. Полями садят. И все. Колхозное. Поле картошки, поле морковки, поле лука, поле мяса. Все. А ты думал, откуда оно все с магазина-то? Отсюда? С полей? Бешеные. Так по всем магазинам развозят. Сколько растет картошка? Сколько растет? Что? Сколько растет картошка? В мае садят, в сентябре или в августе, в конце августа выкапывают. Лето. А в Ташкенте 2 раза садят картошку, 2 раза собирают урожай. Ага. Там снега нету,
Ну, Я говорю, мы в декабре туда на экскурсию приехали, там снега не было, трава зеленая. шубу приехали. Нам сказали плащи с собой взять и курточки. Дождь может пойдет. Мы еще смеялись. А у нас снега по колено было и мороз. Мы в самолете летели. Мы с собой все взяли курточки, я плащ взяла. Прилетели туда, там тепло, короче. На окнах написано «С Новым годом!» А снега нету. Везде асфальт. В Ташкенте. Я еще такая думаю, что за Новый год без снега? Перед Новым годом мы летали туда. И потом мы ездили бесплатно. И ездили только те, кто хорошо экзамены сдал. Я в этом списке была. Мы и экзамены сдали досрочно. Кто хорошо учился, тут понятно. Вот тут пятно уже. От этого майнина. Да нет, это супер. Фабрики. Да, угорай. Чисти. Столбом горит. Игрушки. Его пока не съем, я ничего не знаю. Как бы с тобой справиться, да? Бутерброд. Саша. Что по времени? Время. 8. А сколько время? Станция. 8:25. 8:30. Так скоро уже. До станции. Ну, не знаю. Вкус домашнего. Провансаль. Чай вкусный вообще. У нас смети с доски мусор. Крошки смети в доске. Алло. Крошки смети. Куда? В ладошку и в мусорку. Что было тоже? Вот этой штукой. Можно я вот так? Можно как хочешь. Все, да. Как это называется? Урбах. Засунем Урбах. Урбах. Приехали в Урбах. Вышла, да, 10 минут оставалось. Они стояли уже около часа.
Короче, уснула. Проснулась, потому что... Урбах. Проезжаем Урбах. Курицы живут. Куда чуть? Станция Урбах. Почему? Я думала, Курбах. Курбах. Не русское какое-то название. Свердловская область. Кто сказал? Я сказал. Это железная дорога, может, ЖД Свердловская. А область, может, Саратовская. Что-то на С, короче. Что-то на С. Саратовская. Далеко мы от дома уехали, да? Дорогу домой найдем. Ты еще на машине По путям хотел. пойдем. На машине. Ты с ума сойдешь. Ты на поезде, блин. Едешь и едешь, день и ночь. На машине по навигатору. Нет, долго. Бензина сколько. И все время ноги в таком положении сидят. Это Ленка ездит, вот, Свердловск, там 12 часов ехать. Даже Москву сутки ехать от нас, оттуда сутки ехать, слышишь? 12 дня садишься, на следующий день 12 дня приезжаешь. И вот она на машине не ездила туда, на поезде. А нам сказала: о, теперь вы на машине можете на море ехать. Бабулька идет. Ага. Нам, значит, Бабулька идти. бежит. Машина остается. Где стоит? Стоят Теперь ты вот. передом Вот едешь. машина. Слышь? Я уже давно еду. Дымит компас. Да, ты еще передом поедешь. Ты потом передом поедешь, да? Дождись своего часа. Ладно, что, по очереди. Ну, Что крепкая. Не сломался. Пластмассовая, Один зубчик. потому что- Один зубчик не сломался. пластмассовая. Зубы надо чистить, у тебя же там еда остается. Все, выключай. Были семечек. Ногти надо подточить, сломался. Еще морская вода укрепляет ногти. Ногти становятся жесткие, не ломаются. Вот, трушку наберем, в Москве в этом месте домой перейдем. Вы уже где-то загорели-то. Дома. Я быстро, мне чуть-чуть на солнышке. Я уже сгоревшая.
Что, звонил ты ему У подвесил? нас внизу есть. Там вверху, Где? да, Внизу можете поставить. и вверху должен быть. Ну, если вы такой, можете подключить. Слышь, А, ты ему звонил, что, не берет трубку? Не. Вставляйте свой. Почему? А где у меня здесь есть? Сегодня какой Должен, день там недели? USB разъем. Сегодня у нас какой день недели? Ничего не Первое число. В телефоне посмотри. звонит. Телефон задний. Нет, не возьму. Потом залезете и посмотрите. А пока включите. Да нет, я там вроде смотрела. Так было бы удобнее. У нас на администрации и с народом. Значит, точно заряжается. Не проходит у меня еще тут. Поэтому улыбаться трудно. Ну, потому что рот открывала, вот это, Сильно челюсть улыбалась? снимала. Нет, челюсть снимала. Одевала. Растянула. Не-не-не. Уже наелись, напились. Есть напились. Сейчас что есть не хочешь? Есть уж мне охота. Да не пошла. Все? Похудание, говорит, пошла. Чего слезаешь? Ярик? Что там интересного? Поставили карусели? Вроде нет. Идем посмотрим. Проверим. Мы же рассчитывали, наругаем. что что-то сделают. Ладно, в Сочи съездим. Поедем. В Сочи. В Сочи как у вас там? Парк нормальный. Сочинский. Очень красиво. Ну, где каруселька всякие. Ну, туда, наверное, поедем, потому что Лазаревский ремонт идет. Все парки, все карусели. Там после шторма, наверное. Нет, другие. Тендер выиграли, эти убрали ихние, а свои ставят. И все ставят, уже 2 месяца ставят. До сих пор не- Смерч там тоже. Ну, я не знаю, до парка доходила, нет. Ну, он же кончился уже, все. Утихомирилось уже, все там. Там уже все чисто. Все чисто. Мы смотрели прямую трансляцию по телевизору. Может, сейчас. Это он был, мы на следующий день уехали. Мы отдохнули, и на следующий день. Спим. Утром встали, там бревна валяются, короче. Он ночью был шторм. И мы утром вышли посмотреть. Море такое грязное было, бушевало. А у нас через 3 часа поезд. Ну, все, мы все успели. У нас, когда мы отдыхали, все чистое было, все было хорошо, все загорали. А тут людей жалко, люди, которые приехали, все, где мы тут загорали, люди, води бревна. Потом это все очистили. Все. Что-то в этом, она почти что месяца. Все там страсти, все это посмотрела. Угу. Что-то
тоже. Последний раз дождик прошел. Просто все бывало. А море вообще практически оно все лето было грязно. Нет, там оно и так грязное, да. Туда и не стоит ехать. Поезд вижу. Заворачивает. А я хвостик вижу поезда. Длинный? Да. Хвостик тоже заворачивал. Я не проснулся. Да, ну просто. У тебя своя есть? Так это моя. Дай мне. Твоя. Все, она Дай. твоя. Дай мне. Это моя. Ну вот у тебя просто не вон валяется. Почему она у меня? Я не знаю. Кто я сюда брала? Я тебя не брала. Я выбираю просто. Сам бросил, наверное, мне. Знаю. Так отправил. Нет, поспала.